расскажите, как вам? Понравилось, не понравилось? Если бы хотели, приехали бы еще раз или нет? Очень, очевидно, да? Это очевидно. Да? Но невероятно. То есть понравилось. Будете рекомендовать другим ехать к нам тоже в гости. Мы с вашим проектором Спирневым и Садовским проблему двойных дипломов, с тем, чтобы наши студенты получили у вас, когда учились у нас, и наоборот, то, я думаю, интерес есть. Да? А что вам больше всего понравилось? молодому человеку, что больше всего понравилось? Да, yeah. if you uh, prefer, you can uh, explain me in English, Что мне не понравилось? Что понравилось? Можно по-польски? Не, ну то не проблема, но мы были в Одессе, дуже нам понравился Одессе, ну и Херсон, очень хорошее место, хороший порт, где я так не был. Речка. А, речка, так. Железный порт. Как ваша висла? О ні, ховайся. Так що лучше. Віправо дуже, дуже ну, гарні Понятно. А що ще? Подав... А заняття подавиться? так. Іли заняття на передній місці. На, значі, ну, я тільки тільки що були по російській мові, а так все. Якби було по-українськи, а але... не є, то не є проблема. Ми використовуємо зазвичай три мови. Нашу державну мову, тобто українську мову, російську мову, бо ми розуміємо, що сусід дуже великий 200 мільйонів людей так? живе в Росії, то для нас дуже важливо, бо це таке єдина країна колись була. Так? З іншого боку, ми маємо європейську юнію, так і там 500 мільйонів людей проживає. Тобто це то також для нас дуже важливо. Я вам чесно скажу, що коли я читав лекції в Чистаховській е, академії імені Яна Длугаша, то деякі польські студенти, е, я готував презентацію на двох мовах російською і е, англійською мовою. І після того, як закінчив я лекцію, як використовувати інформаційно-комунікаційні технології для викладання математики, то е, було допитання, чи можна порвати е, ту презентацію, яка була зроблена російською мовою. А англійською то, то є екстремізм. Чому? Бо ми ж розуміємо, Польща, так так як є Україна, так, то є такий бордер між Росією і, так, і Європейським Союзом. так? І Яка різниця? Люди залишають кошти так в Польщі, тому потрібно знати і російську мову, і, і англійську мову. Чи не так? Ано, ано, анон. Чим боліє, тим, тим Розумієте, війни е, уходять тоді, коли люди розуміють друг друга, коли нема проблем ні політичних, ні економічних, ні культурних, ні ментальних, тоді немає війн. Якщо люди такі, destroy communication, так, то виникає проблеми. Вміюється на куди? Вважається? Które, do mnie, my, my, siebie, my, my, Amanda, to, że nie spraszam jak siebie, ja moja komanda, jak motoryzacja czuwa się? Ja, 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 Można ja, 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 i ja, ja, tam rezultaty. ja, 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 и дружеские отношения, и разговоры, и обмен телефонами, и... Нет, но меня честно скажу, очень волнует, да. очень волнует, чтобы отношения были добрыми, понятными без экстремизма. Да. Потому что даже да. вот в одной стране то, что произошло в Лондоне, да. Да, вот неделю назад, лишний раз подчеркиваю, там, где экстремизм, там возникают страшные вещи. Да. Поэтому очень важно, чтобы не было такого восприятия. Я не хочу, например, чтобы мы жили в России, потому что я не хочу жить с Путиным. Это диктатура. Да? Но для меня русские люди ⁇ это братья, это сестры, это... Да, ну надо поближе узнать, познакомиться. Вот если вы поехали в Москву, поехали в Санкт-Петербург, вы увидели, что люди простые, они нормальные. Это не царь, который сидит в Кремле и пытается построить новую империю. Это две большие разницы. Поэтому это, это ключевой момент. Я просто по глазам вижу, что это есть это. Поэтому я хотел бы, чтобы Украина была в России. Нет. Но я хотел бы, чтобы мы дружили, да? Но я... На это всегда это Все хорошо. пройдет. Как говорится, с возрастом вы вспомните этот разговор через 10 лет. И вы посмотрите на эту проблему с другой точки зрения. Эмоции, знаете... Бульон переварится, все успокоится и станет понятным, что мир глобальный, он такой, какой он есть, и его другим не придумаешь. Но когда большинство людей дружит друг с другом, вы точно не будете. Тоже, у нас были тоже встречи разные, это, которые мы встретились на психологическом факультете, социальном мире. Наш доктор хабилитованный, да -да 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 -да. профессор. Была возможность разговаривать с вами просто в а ее, кстати, сын учится у меня, не учится, уже работает преподавателем на кафедре информации. Так, да. Елена Евгеньевна? Да. да. То есть, видите, мир какой. Вот. Да. да. Все. Все. Да, Александр Ильич, я хотела сказать, да. что, ну, может быть, к сожалению, мы не пообщались со студентами из Польши, но действительно на наше счастье пан Богдан был у нас на факультете и рассказывал очень интересно о том, что он является специалистом в области практической конфликтологии. Разрешение конфликтов не только бытовых, не только семейных, не только педагогических, но и судебных у нас этого нет. А. Он спросил, где в Херсоне центр медиации конфликтов у нас нет. У нас есть отдельный... И между народами тоже что-то да, отдельные было. подготовленные специалисты, поэтому мы воспользовались своим, я не знаю, служебным положением или там правом гостеприимства, попросили провести семинар. Прекрасно, там, вот, правильно. у нас семинар для преподавателей и студентов, это было очень интересно. То есть это, это вопрос медиа... о конфликтологии, да? Да. А вопрос о том, как их решать. Чисто прикладное, то есть техника, как это делать. Называется техника медиации. И, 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 да. И поэтому мы на будущее мы хотели бы продолжать отношения, Прекрасно. потому что я, возможно, не, не все до тонкости понимаю, как прибыла говорите, эта делегация, говорите, делегация, но мне показалось, что пан Богдан в роли руководителя делегации. А нам бы теперь хотелось пана Богдана как-то заполучить в роли. Mm. я стажировался когда в США, в университете. Мне автор подарила эту книгу. Она как раз считала, смотрите. Нам хотелось, чтобы пан Богдан имел возможность приехать в в роли вот специалиста, который Нос. провел там серию семинаров, которые наших студентов, таких уже старших тогда, как, психологов, для такой прикладной работы. У нас в городе несколько человек, которые прошли в Одессе, и в Крыму подготовку по медиации конфликтов, мы конечно, же, позвонили, привлекли они а были на семинаре, но то, что рассказывал Пан, пан Богдан, для нас новое. Это? Я знаю, мы этого не знаем, мы не хотели это Ну и, возможно, другие Но, Ну, а мне, вот я же говорю, в DC Вашингтон как раз вот было несколько лекций, посвященных именно вопросам преодоления конфликтов, Потому что когда корпорация да, переходит от формальной модели к неформальной, возникает конфликт. И во время возникновения конфликта их нужно решать. вот существует так называемая конгруентная модель э, решения проблем, и тогда сохраняется пропорция, но при этом система ä, производит... Внутренний кризис это же не всегда Конечно. плохо, это выход на, да. на следующий уровень. Можем... Обмен всегда поверил, Конечно, прекрасно. Туда. Ну вот еще одна точка соприкосновения. Мы тоже обменялись телефонами, электронными адресами, конференции возможные. Не вопрос. Социологического... Ну давайте с отделом международных связей можно Хорошо. подготовить специально договориться, я насколько знаю, и э, Роман Грозд, и э, из збигнев Садовский поддерживают идею зеленых обменов, но вот это, не вопрос. Вообще можем обсудить вопрос, когда там некий курс может быть прочтем у нас, правильно или нет? по Ну, вы знаете, у нас этого, эта наука плохо развивалась. Почему? Потому что 80 лет, 80 лет после 17 го года считалось, что у нас конфликтов не может быть в нашей стране, правильно или нет. Ну, разве в советское время, ну, какие конфликты могут быть? У людей конфликтов нет. Правильно Елена Евгеньевна? Точно так же, как вот э, э, отец вот Любови Евгеньевны, э, ну, вот, моей супруги, он э, э, занимался э, трудными детьми. Ну, дети, которые имеют проблемы, да, то есть такая девиация, э, отклонение от нормального поведения. И когда он выступил, была такая Хребкова, это вице-президент Академии педнаук Росси э, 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 СССР. Она сказала, ]icking. о чем вы говорите? Э, съездка КПСС, но Сказав, что у нас все проблемы решены. Это, кстати, тоже вопрос, что не Россия плохая, а элита в России имеет проблемы. Это две большие разницы. Но проблемы в элите есть и в Польше, хочу заметить. У вас тоже и были трения, и сегодня есть определенные трения между покойным президентом, который был, вот, и его братом сегодня, и той политической элитой, которая сегодня возглавляет страну. Ну это что же. ж, да, это э, что ж делаешь, это надо преодолевать. И у нас Но в Украине тоже все непросто, хочу заметить. Кто-то идет в тюрьму, кто-то считает, что это выборочное право, да, надо преодолевать эти конфликты, правильно ли? Угу. Вот. И постоянно, э, вот э, мы встречались, э, у вас замечательный был президент Васневский, так? Да. Он такой, очень толерантный, спокойный. Вот. Да, мы в Крыму, в Ялке я видели его. Вот он yeah. завтра по а тут за столиком, мы рядом находились. И вот это как раз тоже буферную такую роль сегодня играет для yeah. того, чтобы Украина как можно... А вот меня молодых людей интересует точка зрения. А вы хотите, чтобы Украина ассоциировалась в Европейский Союз или нет? Хочу, так не будет. А чего не будет? No. А почему не будет? я не хочу. Ну, На мало ли что Россия не хочет. А цей проблема. Почему? Ну вот уже в ноябре должны подписать соглашение об ассоциации. Как думаете, подпишет? Майор надію. дим, Майор... Тобто сподеваемость, что будет, да, подписана такая угода? Я хочу, чтобы так было, а не знаю. Тобто вы за те, чтобы Украина была, да? В... разом с Европейской Юнией. Так? Всех, все абсолютно студенты так хотят, да, удобно. Если а, молодая генерация, да, юная генерация хочет, то так оно завжди бывает. Да. И мой ответ тоже, хотя вопрос не ко мне, <свят> По-моему, когда украинцы, у, украинцы будут хотеть, это получится. Ну мы хотим. Но да, да, не всегда, Тогда что мы хотим. — Это получится. — Сбывается с тем, что хотят сверху. — Это получится. Это может не через год, через два, но получится. Проше, процесс пошел. — Процесс пошел. — Это же согласование человека. — Это тоже будет. Нет, но мне нравится одно, что раз молодые люди да. хотят, значит, точно так будет. Это, это, вот да. вся история человеческой цивилизации показывает, что если молодежь хочет, то так сбывается. А вот если молодежь чего-то не хочет — никогда. Тогда будет что-то ломаться. Работать не будет. Разрешите тогда вам вручить сертификаты о том, что вы были у нас. И подтверждение того, что... Э, я могу ошибаться фамилия, да? Э, Бартуш... Сеслак. Не могу. Это Бартуш, он на... Я скажем так, он на тарах, но не тарах. Не страшно, мы вам отдаем. Да, спасибо. Бартык. Гринбей. Правильно? Правильно. Якуб. Якуб. Якуб Гурзен. О! Браво. Ну все. Фотографируемся. <плес> все, значит, так и сбудется. А так и подпишем. Они хотят, чтобы Украина пошла в Европу. Релиз, хорошо? Да, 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 они хотят, да, Там мы да, потом да, сделаем да. фотографию, они хотят, чтобы Украина пошла в Европу успеха вам но еще раз говорю не, никогда не надо смотреть на Россию как на врага это э, царь, царь это другое дело да, это а простые люди хотят спасибо Мартин Мачин Спарник Спарник и Элиза Бойке правильно? Браво а, ну давайте мы сделаем фотографии с вами. Хорошо. Да, да. это... а, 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 это... Где нам лучше стать? Где-то да, давайте да, вот здесь вот да, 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 да. Прошу. Да. Со студентами, со студентами. Да, и вы сертификаты показываете. И мы сегодня ссылку пошлем э, вашему ректору. без фанатизма. <laughs> да. спасибо. Вам спасибо большое. Приезжайте к нам, мы всегда вас будем рады видеть. тоже большое спасибо за приглашение, за встречу, за то, что мы могли прожить очень хорошее и чудесное время после занятий, особенно так. И Господь подарил погоды да, немножко, да, да, да. да? Большое большое спасибо, всего хорошего. И хотел бы сказать до следующей встречи. Не вопрос. Я Все успехов. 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 Все будет <свеч> хорошо. <свеч> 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 У вас информатика есть в университете? Да. Есть. Да. Надо приехать. Пару лекций почитать. Как можно использовать информационно-коммуникационные технологии преподавания математики. Oh, кстати, у меня... Вау! А, а. Я прошу. Кстати, о языках. <говорот> <говорот> Я вам <говорот> дарю эту <говорот> книгу. <говорот> да. Видите, <говорот> она по-польски <говорот> <в> написана... Я эту книгу по <говорот> польску передам информацию. Хорошо, на факультет. Инф... А, на факультет. Хорошо, договорились. Да, да, да. Так что видите, и на польском пишем. Да. Есть какая книга, которую ботаники совместно сделали, и как мы да, да. на польском языке. Да, да, я знаю. Уже да. работает. видите, хорошо как. как? Да, да, С работы да, идет, и да, все прекрасно. Ну, когда раньше Польша, Прибалтика, Украина, да, аж до Крыма. Это была одна страна. А потом шляхта украинская, польская начала выяснять отношения друг с другом. И тут русский царь сказал спасибо большое и забрал вначале Украину. Потом сказал большое спасибо и забрал Польшу. И до 17 года Польша была тоже под короной да, Царской империи. Так что это все очень сложно. Потом немцы сказали, о, больше хорошо. Да. И, и да, до сих пор, вот я даже не помню, а Бреславу знаю, да, а по-польски не Бреславу, а Просвел, да? Вот, к примеру, тоже, да, как дорога на Берлин идет от Катовицы и так далее. То есть, видите, история очень сложная. Но при этом же мы не говорим, что немцы плохие. Немцы тоже хорошие были фашисты, были такие и Но, когда мы будем смотреть на будущее, то будем решать и положительные результаты. Вот да. от них да. все зависит. Да. Все от них зависит. Да, прежде всего, я надеюсь, что моя жизнь на пенсии будет спокойной. Вот! И... Вот абсолютно и... верно. А мы, если что, плечо подставим. Хорошо, сейчас... а у вас какая специальность? <laughs> понятно, понятно. Но когда будем искать историческую справедливость, это не всегда получается. <laughs> нет, историю, историю, к сожалению, или нет, пишет победитель. Да. Вот чем проблема. Вот чем проблема. Кто сказал бы, что Гай или Цезарь 10 января, да, 49 -го года до нашей эры, пересекая Рубикон, да? Почему написали? То, что пришел и взял, что сенат, да, э, римский республики. И римская республика пала. И все Цезаря знают, правильно? А если бы он не выиграл, все бы говорили, ай, какой нехороший, он пошел брать римский сенат, да, и пытался его захватить, он предатель. Но Тримвиорат, да, развалился, это, да, история, правильно я рассказываю? Тримвиорат развалился, и Гайюли Цезарь стал фактически, реально, ну, Сула фактически был первый уже такой, да, Сула, правильно я говорю? Но Сула реально уже создал основу для падения Римской Республики и превращения в Римскую империю. Ну так или нет? А Цезарь фактически это. А его племянник Артавиан фактически стал первым римским императором. Я истории ничего не путаю. Или нет? это в древние люди, даже когда были кто-то объединил религия. Да? И история, и того история. Хорошо. Успехов вам. Счастливо вам добраться и до встречи. До встречи. До встречи. Чемпионы, так